Так, решил тоже снять видео, так как столкнулся тоже с такой проблемой. Менял свечи накала, уже 3 штуки поменял, а 4-я отломалась. И вот там, вот в том колодце, только отломалась как бы не так, как у всех. Короче, получается, вот выглядит новая, а вот так вот отломалась. Получается, что резьба выкрутилась с болтом, вот так вот, а само тело осталось и кусок еще электрода. По сути, втулка там осталась. Что делать, что делать? Высверливать нема, наверное, смысла. Короче, соорудил вот такую херню. Вот так она вышла. Сейчас. Вот она вышла. Получается, все закоксовано, из-за этого оно... Сейчас. Да, вот так вот. Что я соорудил? Я взял мечик, сделал. Вот такой вот мечик длинный. Приварил, взял мечик на 5. Кстати, машина Fiat Doblo. Fiat Doblo, там 1.6 дизель мультиджет. Так, вот такой мечик. Получается на 5. Наводись. Длинный, получается, чтобы туда в тот колодец залез. Нарезал резьбу самой втулки. Потом взял болтик на 5, соответственно, приварил, ну, что-то длинное, не можно арматуру, можно что есть, короче. Потом, наконец, такой старый цилиндр взял шайбу, сделал, по сути, обратный молоток, накрутил и начал бить. Ну, скажу, с первого раза не вывез, сначала сломалась на сварке, потом я чуть-чуть просверлил, ну, все-таки, еще раз накрутил, еще раз сварил, ну, с 5-10 удара вот она и вылезла. Вот так вот. Вот так вот она. Так что как-то так. Вот там вот тут колодец. У некоторых будет неудобно, надо будет разбирать. Ну, мне так повезло, что я ничего не разбирал. Не знаю, почему так одна. Я думаю, что была недокручена, поэтому закоксовалась. Пробуйте.